куда выехал? Только я не знаю телефон. Если тебе не трудно, может быть, сбросишь мне смс-очки телефонового? Ой, бля, ой, блядь. До машины улетела в кювет, ёпта. Че, сейчас передо мной. Сейчас, подожди. Аварийная ситуация создается. Уже воткнулись. Кто? Да вон впереди. Дальше. На красную налево нельзя. Давай. Ёбаный в рот. Да. Вот дурачок, бля. Ребят, забор. Право уйди 700! Право придется остается 700! Баумда. Право, прямой, стреляй концерт. Карик.
Преследуя автомашину, в сторону роддома заехал, до второстепенной, тракторостроителей. Чё, Шаранбас? Не подчиняется. 10-14. Заедем. С другой стороны заедете, с другой стороны. 214, по Пролетарской, в сторону больничного этого. Заедь. 14. С другой стороны заедете, говорю. С другой стороны едем. Hayır olacaksın. Kamada vandan ataray. Сука, блядь, Турция говорит, наручники с Вамбури, Вамбурга чистили. Bunlara kes bir de. Şahsen! Şömer çarpsa, şömer! Обратно, вот здесь туда, откуда заехали. Тухали. 50-й. Остановили! Урод, рот тебе воевать. Дурак, что ли? Если он мне капот помял, блин, что мне теперь делать? Слушай, у нас тут ЧП, короче, это самое, на Новочеркасском бульваре, пересечение Новочеркасского и Голованова. Мужик какой-то, ты не знаю, парень, это самое, обколотый, наркоман или чего, короче, это самое. Мы остановились, подбежал к машине, ударил по капоту, помял капот. Он сейчас по машинам лазит. Надо милицию вызывать, я не знаю. Но капот нам помял, зараза. Ударил по капоту. Залез сейчас на машину. Ну, вмятина есть, то есть она заметная точно, это 100%. Конечно, больше ничего не поломано, но капот помял, зараза. Вот он сейчас на мусорку залез, блин, тут валяется. Еще по одной машине ударил.